Всем привет. Так, вчерашний Т5, который в ремонт не привезли. Вот вал родной. И вот то, что я буду ставить. Будет вал бэушный, но оригинальный, не китайский. Вот корпус я отмыл уже. Вот потроха остальные готовы к сборке. Плюс сальники там еще будут. Этот вал остается старый. Вот. Почему? Потому что его нереально вообще купить новый нигде абсолютно. А Китай я не хочу валы ставить, штака вот эти. Так что вот так.